море из окна поезда. Очень красиво. Окна, правда, в поезде грязные. Ну ничего, меня это не смущает. Ничуть. Абсолютно. В том году мне не удалось сгонять на море. Билеты сдавала. Ну, за барханами оно. Ну, картинка красивая. Очень красивая картинка. Мимо моря, на другое море. Грохот жуткий. Красота. Очень хочется. Ну, там город будет сейчас. Пора, наверное, выключать. Кусочек Азовского специально для вас из окна поезда 140.